Я все хотел узнать до дна. Каким таинственным страданием царица в небе предана, и почему к столетним зданиям так нежно льнет всегда одна, что на земле зовут преданием, мне все поведала луна. В расшитых шелком покрывалах у окон сумрачных дворцов я увидал цариц усталых, в глазах чьих замер тихий зов. Я увидал, как в старых сказках, мечи, венец и древний герб. И в чьих-то детских глазках тот свет, что пьет волшебный серп. Скажи, луна, за что страдали они в плену своих светлиц? Чему в угоду погибали? Всех видений райского сада Таруса райское, потому что единственное. Хлыстовки нас всем семейством пригласили на сенокос. И о удивление, изумление, и о полное потрясение нас взяли. Настоял, конечно, отец. Эту будет тошнить. Поверх моей заранее виноватой головы мать. Непременно растрясет на лошадях. Ее тошнит от одного вида колес. Ну и стошнит, соглашается отец, и вся беда. А может быть и нет на свежем воздухе. При чем тут свежий воздух? Ей что воз, что лодка, а еще морской назвали. Меня пешком не тошнит. Робко запальчиво вставляю я, расхрабрившись в присутствии отца. Посадим ее лицом к лошадям, возьмем мятных лепешек, уговаривает отец. Природа, природа, ничего не поделаешь. Даже так можешь. Папа, мне хочется сорвать вон тот мак. Соскочишь побыстрее и побежишь подальше, чтобы не расстраивать маму. Словом, поехали. И с тем самым маком в руке доехали до Хлыстовского сенокоса. Далеко за Тарусой, в каких-то разливанных лугах. Марина, что ж ты такая зеленая? Рано встала, голубка, не проспалась, красавица. Кирилловна, окружая, уплетая, передавая руки, словно выплетая меня в какой-то хоровод, все сразу и разом завладевали мной, словно каким-то своим, общим, хлыстовским сокровищем. Я была их. С ними ходила за ключ, с ними пила чай из огромной цветной чашки, как они, отгрызая сахар. С ними бы. Маринушка, красавица, оставайся с нами, будешь наша дочка, в саду с нами жить будешь, песни наши будешь петь. Мама не позволит. А мы мамашу и не спросим, сами увезем и запрем у себя в саду. Так и будешь жить за плетнем. Вишни с нами будешь брать, Машей будем тебя звать. На моем столе стоит. Держу его в ладошке, потрясу его слегка. Разольется под окошком синёкая ока. Полдень ясен, жарок, захлестнет иная жизнь. И Марина вместе с Асей побегут с пригорка вниз. Век прошел, они все те же, с неизбывной жаждой жить. Тарунтуса манит, держит, не дает о них забыть. Встрепенусь, опомнюсь ночью над Цветаевской строкой. Чудо, сказка, колокольчик бирюзово-золотой. День рождения поэта. Она позвонила в Москву одному из знаменитых московских цветаевцев Александру Ханакову, который организовал для поездки в Тарусу на Цветаевский вечер несколько десятков человек. В первое воскресенье октября, день рождения Марины. А когда Александр Васильевич приехал с друзьями в участие в долгожданном празднике, то зал был закрыт, а местная власть объявила о пожарной опасности. Такого никто не ожидал, поэтому многие люди были вынуждены уехать и разойтись по домам. Но наиболее стойкие решили пойти на Хлыстовскую поляну в лес в 500 метрах от холма, где стояла Цветаевская дача Песочная. Вспомнились строки стихов Цветаевой. «Что другим не нужно, несите мне, все должно сгореть на моем огне». Ее знаменитые слова: «Птица Феникс я, только в огне пою». В первом Цветаевском костре в Тарусе участвовало 36 человек.
Из Тарусы и Москвы, Тулы и Калуги, Серпухова и Дзержинска, Петербурга и Новосибирска, Ульяновска и Видного. Собравшиеся на костре приняли решение проводить Цветаевские костры в Тарусе ежегодно. В 2002 году, к 110-летию поэта, вышла первая книга «Цветаевские костры». И ярко вспыхнули 28 цветаевских костров на всех континентах планеты Земля. В России, Америке, Европе, Азии, Австралии, Африке. К 120-летию Марины Цветаевой вышла огромная цветная книга «Цветаевские костры мира». Авторы Александр Ханаков и Борис Мансуров.